Первый мой визит на Майдан был это Маринский парк с тремя спецназовцами. Мы приехали так. к зданию КМДА или как не КМДА, а вот это полукруглое здание такое в Маринском парке. Ну просто с целью от правоохранительных организаций. У нас были белые полосочки, отличительные черты на да, выдали. Ходили, снимали. Наша цель была еще добыча информации как бы в общем картинке. И мы пробыли там сутки, ровно сутки, да. Людей, с которыми я поехал, это три спецназовца. Никто, крем нас, Дима ВДВ, ну, начальник организации, никто, крем нас. Дима товарищ, Пригласил нас туда Юрич от муниципальной гвардии. Пообещал там 450 гривен домой. Нас вернули. Потом Юрич, оказывается, сказал, что денег нет, ребята. Извините, надо ехать домой. Вот. Но автобусы нам дали. Мы без денег поехали домой. Приехал в Киев. Моя задача была так. Стрелять какую-нибудь сотню и постепенно добираться до Рады сотников. Стрелял я в консерваторию, попал в акциях протеста. Да. Ну, попал я туда уже не 24... это приехал в Дом Украины, когда был захват Дома Украины. Участвовал в захвате, да? Ну, был там, да. В апреле я приехал на Майдан уже в консерваторию, вот это вот, что я говорю. Чтобы пробиться до Рады сотников, типа, узнать, что и как там, кто чем занимается. Каким образом? Пробился? Пробился, стрял, так, так и сяк. меня сначала СБшники их, ну, сильно так, ну... Проверяли. проверяли, так скажем, да. Я им рассказал историю о том, что поссорился с отцом, что он так и сяк за Россию, а я патриот за Украину. За что баррикаду. надо было сделать, чтобы стать сотником? Что надо было сделать? Ну, там, чтобы тебя выбрали. У тебя есть, допустим, группа 10 лиц, да? Ты уже имеешь право быть сотником, если у тебя есть палатка там, вот за то, чтобы снять палатку, выдавалось 50 тысяч гривен. За то, чтобы снять с Майдана палатку. Нашел палатку, и из-за того, что ты снял, тебе вот, платят 50 тысяч? Да. Снял с Майдана 55 штук долларов. долларов. Да. У нас была самооборона, как бы, ну, входили сотни самообороны, О, ну, своя была ОПГ, как бы, скажем, слон, слоны, типа, нас знали как. Нас было 8 человек. А сюда, в Айдар, я попал так, что мне... Э, мы приняли там двоих человек в глобусе на Майдане. Они занимались что друг другу делал меня один. На горячем их поймали. В туалетах были дырки вырезаны между стенками во всех, по диаметру вот таких. Это у нас на Майдане центральные подземелья глобусе. Там во всех туалетах такая байда. Мне за это дали статью. Мы вот так приняли их, двоих отправили в консерваторию, и взяли в плен. Типа они мыть, туалеты, там такой волонтерить, короче. У одного из них была, оказывается, статья о распространении ВИЧ-инфекции. Он работал в Билли, в общепите. Пите. А у второго был друг, э -э директор кукольного театра. Какую статью дали? 146-я часть 2. Это удержание заложниках требования выкупа. У одного из них была машина. Он на камеру сказал, что машину дает нам пользование на Майдане. Mm. Киа Пиканто. Вот. В связи с этим много зависников на Майдане. И там сотники друг у друга даже пленных выкупали. Чтобы... Mm -hmm. Ну, разных, прокуроры там всякие, которые прикрывались партией удар там и продавали палатки вот такой вот как Диней. ты попал в армию в армию сюда да. вот это на мне дали статью 146 часть вторую попал я в печерский райотдел а там милиция говорит поговори с медведем это тот кто меня арестовал э, как его анатолий степанович медведев медведь погонял а -а -а. это самый главный на майдане сотник медведь тот, что прямо с Кличко тусуется и с этими ярошами. Вот он должен был, он мне сказал еще тогда, чтобы я должен был работать на него. Но э, так как он, была информация у меня, что подполковник СБУ, ну, я с властями не хотел связываться. Он подполковник да. Медведь это. Да. Я с властями не хотел связываться. Действующий, или вообще? Действующий еще. В общем, я пришел в милицию, мне там шили этот срок, когда менты сами сказали, или поговори с Анатолием Степановичем, чтобы он снял с тебя статью, работая на него, типа. Я говорю, да ладно, не хочу. Потом ну, решил выбраться сам юридическим методом. Мне подсказали, что в суде, чтобы этот... Мне дали... Потом подожгли ребята суд, ну, покрышки возле суда чтобы наплывать. И меня выпустили по два месяца домашнего ареста. Если записаться куда-то сюда на восток, ну на фронт, с меня снимут статью так и всяк 15 лет. Только удачно. подожди, получается преступники, которых э, поверли суду, да судили? Нет, Это там с... говорят, у кого на Майдане статья типа, а -а -а. ту можно снять вот таким а, методом. Если на по... Майдане статьи были. То, такие же там ну взятие в плен, там и все такое. 146-я. Который на данный момент в Украине считается одним из самых жестких. Ну, не самые. Там те, кто убийство, изнасилования, не снимаются. Ну. Не снимается. Да, такое, угон машины, там, 309 наркотики, там, за такое. угон машины дают, как за убийство. Мне сказали, что этот, от Укрдома уезжает автобус в Вайдар. Ну, не в конкретно, а сюда, на восток. Мне надо было официально от какой-то сотни поехать сюда. Но так как я ушел от своего сотника, когда узнал, что он весь общак подгреб, и дал жене, она уехала. Тысяч двадцать 25 Да. Вот. После этого я от него ушел. И три дня ходил по Майдану, как бы сам по себе, отшельником. Меня подтянули там пацаны знакомые с 13-й, с Львийской брамы. Марат и Степан Бендера. Ну, я у них ночевал. Позвони такой Степан Бендера. Не, имя, фамилия Степан Бендера. Туда только берут с документами, с паспортом и с идентификационным кодом. Идентификационного кода у меня с собой не было. Но был паспорт. И этот. Сел на автобус, вот мы ехали 9 часов на Богдане сюда. Везли в сгущенку, и этот, загрузили. Девять человек нас приехало на Богдане. Остальное все – шмотки, хавчик. Сказали, оружие с собой не брать, потому что посты проверяют. А, да, травматическое оружие, Резин. или резина, сами покупали. На восток я приехал, да, записался в Айдар. Записался как? Мне говорят, в какую пойдешь сотню? Я говорю, я не знаю, куда определите. Он говорит, ну вот есть типа обычные солдафоны, там 31 сотня, палатка такая, 31 с номером. Там никаких привилегий, чисто копаешь окопы, и тебе э, выдают этот э, оружие, даже не зарегистрировано то, что то, что отжато было в поле боя, раздают людям, и половина их не регистрирует тебя регистрируют, тебя выдают карточку при отбанке, но эта карточка не активируется. Я пытался зайти, пин-код набрать. Карточка для чего? Для зарплаты. Там должна быть 2000 в месяц ориентировочная зарплата быть, капать. Структура Айдара. Кто главный? Комбат. Комбат кто? Фамилия, имя не знаю. Но все называют комбат. Лучше всего командовал Батя, именно военный, низенького роста, которого ранили под гольф-клубом в руку, в предплечье. После него взяла Пуля, зная командование, комбат одобрил. Пуля как боевой командир села на танк и поехала в, ну, в сторону Луганска. Женщина. Да, женщина здоровая такая боец, ее взяли в плен вместе с нашим лысым. После этого там была я слышал жесткая перестрелка, что 146 убитых со стороны Украины, 240 раненых. И это учитывая 86 процентов, что 80 процентов, что друг друга перевалили, то что не было между собой рации, связи между отрядами. И вертолеты тоже своих похуярили. С убитыми далее что происходит? Далее что, ну, неизвестно. Ну, семьи выплатили деньги за Смерть. Я же говорю, половина из них там не официально, то есть их там не существовало. Как попало Блин. Уехал, ну, я именно без документации, я сказал своему, ну, главное, у меня был это бункер, тот, что держит склад оружия, ну, тот, что на складе работает оружие. Ему сказал, говорю, мне надо на двое суток к жене уехать, в Днепропетровск. Я говорю, что надо сделать? Я говорю, подписать рапорт какой-то или что. Он говорит, да ничего, не этот, не надо, езжай так. Типа есть, говорит, кто, есть, кто тебя будет вести. Там нас автобус регулярно увозил, понял. Вот эти два товарища сказали, что ну, помогут с машиной, что со мной были. Им выдали эти рапорта увольнительные, да, на их фамилии. А мне нет, я сразу заподозрил, что что-то не так. То есть вот такая делюга. Потом нам еще дали машину паленую, я так понял, с, этой, с клюшками. Когда багажники видел клюшки, сразу понял, что э, этот, на свои базы нам нельзя попадаться на посты. Ну, потому что у меня нет документов. Проехали пару постов, показывали их документы. А свои я показывал только права и техпаспорт этого человека. И то я не понял, что... Техпаспорт не совпадает с тем человеком, кто на фотографии на правах, который нам давал машину. Нам говорили, что здесь везде русские войска. Я знал, что здесь казаки воюют и всяк. Вот, в случае этого надо было набрать гену Бахтина из тульского казачества, атамана РКВ. Или же кубанских казаков, я тоже многих знаю, там атаманы. Мы еще подобрали местного человека, ездили, спрашивали, так подъезжали к людям и спрашивали, как на Луганск объездными дорогами поехать, потому что там тот пост закрыт, не пускают, <laughs> вот за счастьем. Да. Когда брали счастье, то там было 15 человек где-то, э, ну, со стороны казаков, да, вот тех, кто занимали счастье, блокпост. С нашей стороны, ну, с украинской стороны, с украинских войск было 50 человек. Всего захватывали счастье. РПГшками долбили по нему. Вогами закидывали. На данный момент в счастье больше десяти заявлений от изнасилованных женщин. Да. Да. Что ты скажешь? По этому поводу ничего никто не рассказывал. Понятно, что об этом поводу никто не будет ничего говорить. Какой контингент, какие люди какие моральными люди? нормами на подработать? Те, что воевали раньше но те, что были на боевых и воевали раньше во многих местах. Это именно профессионалы бойцы, те, кто раньше убивал людей. Что у вас происходит с людьми, которые пользуются властью, оружием для личных вот. Ничего. Ничего. Спускают на тормозах. Да, они еще делятся машинами между друг другом, дерутся, грызутся за эти машины, комбат распределяет все. Много отжали. Машин, 10. Не, не только машины, я имею в виду вообще. Оружие. Ну всего. Денег, оружие. Всего денег. Ну, в гольф-клубе я слышал, что не знаю, насколько правдивая информация, 100 штук баксов было. Вот. И ребят специально не пустили пехоту после артиллерии в гольф-клуб. Пехоту вообще полностью, чтобы они зачищали эти. Поехала две спецгруппы, как бы мародеры. Расстреляли там 60... Район, группа, ну, или. спецгруппы, это вот эти бойцы, которые... Ну, не в рот ебаться, которые э, прошли уже много этих... Те же самые, которые брали... К счастью, да. да. Они поехали на беттерах туда и расстреливали там, ну, этих... Как они говорится, сепаров. Ну, сепаратисты для них, сепары. Потом я услышал, э, не пустили в гольф-клуб, чтобы... Я так понял, чтобы эти деньги. трофеи, деньги, да, чтобы солдафоны обычно обычные не видели, сколько там трофеев и денег, вот. И для из-за этого колонну пустили с бойцами вперед до Луганска, почищать, прочищать зеленку. И они дошли аж до самого Луганска. Сколько за время твоей несения службы выдали ты знаешь, наших количестве? убитых со стороны Луганской Народной Республики в вашем подразделении. Ну, на счастье, 15, они сказали, было людей. 60 на гольф-клубе и неизвестно, сколько на металлисте.